Усім разом. Ну это очень важно. Во-первых, сегодня такая конструктивная беседа была, и э, очень важно, чтобы мы всегда встречались, потому что всегда по ходу э, есть очень много вопросов, и эти вопросы можно быстренько решать, если будут такие встречи на комитетах. Дальнейшие наши планы, я думаю... Э, Поедем на стажировку, сделаем общую стажировку, все тренера национальных сборных поедем в Челси на несколько дней и посмотрим специфику работы, уже структуру и академии. Будем надеяться, что будет первая команда тоже. И уже будем обсуждать и говорить о дальнейших наших планах. Ждем ответа премьер-лиги, когда планируется сделать встречу всех тренеров и обсудить уже календарь и вообще дальнейшие планы. И, в принципе, будем готовить к главную команду уже в июне. Будет у нас товарищеская игра и официально. Против кого будет товарищеская игра и когда? Будем играть 6 числа в Австрии с Мальтой. То есть у нас было э, несколько вариантов, но, к сожалению, все лучшие варианты они очень быстро отпали, потому что мы планировали играть с Албанией и сыграть э, с Норвегией, но они договорились до этого раньше, поэтому у нас эти две команды отпали. Норвегия для нас был приоритетом, потому что э, было бы хорошо сыграть с ними как раз э, перед матчем с Финляндией. У нас была возможность сыграть с Египтом, но в Египет ехать они принимали у нас дома, это очень далеко. В принципе, потом оттуда перелетать. Поэтому осталось Мальта и проведем этот матч с Мальтой. Он будет важно для нас. И уже будем останемся в Австрии, оттуда уже будем перелетать в Финляндию, и готовиться на игру.